проснулась наконец. Скоро уже солнце садится, а колоколам бить к вечерней службе. А ты все спишь да спишь, все тебе ночи мало. Ну что ты по ночам делаешь, а? А то я не знаю что. Куда уже станешь взрослой, ответственной девушкой? Под венец уже пора. А ты все взрослеть не хочешь. Ну, ба, ну вот что ты с утра разворчалась? Я тебя люблю. Да если бы с утра. Я уже два раза печь топила, воду тебе грела, чтобы ты искупалась как следует. Праздник-то сегодня какой. Гости придут. Ну, давай, одевайся скорее, бесстыдница. Пойду снова воду греть. Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла. З молодим рекрутом, щоби я не стояла. З молодим рекрутом, а я собі стояла. Аж півні запіли на двері воду ляла. Щоби не репіли на двері воду ляла. Щоби не репіли, а мати не спала. Та й все чисто чула, та й мене не сварила. Сама такою була, та й мене не сварила. Сама такою була. Ты? Ты чего утром-то пришел? Вот баба Груша увидит, вот тебе мало места будет. Подумаешь, баба Груша, гроза всех чертей. Я котом притворяться умею. Не видела. Да она стар уже, не заметит ничего. И потом, что она из себя корчит, целительница великая. В молодости та еще ведьма была. Ты думаешь, в кого-то такая уродилась? Ты что-то знаешь? Это она знает про твои полеты на метле ночные. Поговори мне тут. А ты неспроста пришел, что-то принес. Это мне? Подарочек давай. От твоего преданного поклонника. Ну, давай. Ну. Вот. Извольте. Ой. Ну, вот скажи, и что этот старый хрыч привязался ко мне? Вот лопнет мое терпение. Все расскажу. И бабе Груше, и его жене. Будет знать, как за молодыми девушками волочиться. Ну, ладно, подарочек-то хорош. А ты не стой, помоги мне. Зря ты так, Солох. Ну, что зря? Ты сама подумай своей рыжей головой. Ну, где тебе в вашем селе найди нормального жениха? То косые, то хромые, то пьяницы. Большинство. То рябы. Один кузнец Вакула. Ну и тот на Пелагее скоро женится. Да его бы в рекрут отдали, как всех остальных, на 25 лет. Да откупили. Повезло, что поповского рода. А Остап? Жених номер 2 после Вакулы. Ты, черт, в своем уме? Ну какой он мне жених? Ну посмотри на меня. Остап жених. Да и женат он. А дочка его на 10 лет меня старше. Ну тоже мне жених нашелся. Вот посоветую. Я тебе говорю, рассмотри этот вариант. Остап богатый. Шинок у него доходный. Все пьяницы вашего села ему последнюю копейку отдают. Да еще и жен приворовывают.
пользу прибыли Остапа. Вот он тебя любовницей сделает и озолотит. А то и вовсе разведется со своей старой дурой и женится на тебе. Сохнет он по тебе, Солох. Пьет с горя. Мне на судьбу жалуется. Ну тебе же, ой. Солоха! Что? Брысь! Солоха! Что, бабуль? Ты одета? Ой, нет еще. Акула пришел. Хочет с тобой с глазу на глаз поговорить. Пусть в синях подождет. Я сейчас мигом. Ну ты бесстыдница. Совести нет. Давай скорее одевайся. Пап, ну я ела.